zobaczysz, że Bóg poprowadzi cię do ludzi. Wiele jest serc, które czekają na Ewangelię. Wiele jest serc, które czekają wciąż. Sam zobaczysz, że Bóg poprowadzi cię do ludzi, których będziesz mógł zaprowadzić do Chrystusa. Wiele jest serc, które czekają na Ewangelię. Wiele jest serc, które czekają wciąż. Niechaj będzie pochwalony Jezus Chrystus. Umilowany je u Chryście Panu, braty i siostry. My, jakie zabrali się u tej przełożej katedralnej bazylicy Maci Grodzieńskich kościołów, zjawiają się świadkami podziei historycznej u życiu naszego gорода, diecezji i всей країни. Сьогодні biskup nominat Władimir Gulaj, jako święty ojciec Franciszek przeznaczył adiutorem Grodzieńskiej diecezji, otrzymaje pełnotę Chrystowego świętarstwa u sakramencie biskupowego poświęcenia. Достойный Ojcze, Святая Матерь Католицкий Костел просит посвятить пресвитера Владимира Гуляя у biskupy. Чи маєте розпорядження апостольської столиці? Маем. Прочитайте його. Францишек, biskup sługa słuchał Bożych, umilowanemu synu Władimiru Guляю z duchowieństwa Grodzieńskiej diecezji łacińskiego obradu, w jakiej daghetulь był proboszczem parafii Usłyszenia Świętego Krzyża u gorodzie Liga, a tak samo biskupskim wikariem Lidzkiego regionu, nominowanemu biskupem koadjutorem tejże diecezji witanie i błogosławienie. Uwyższający człowieczą naturę i nie pryniżający przy tym boskую, słowo stało i poселило się między nami raz pokoru Najświętszej Panny Maryi i dzieje Świętego Ducha. U tym początek naszego zbawienia, думаючи про якое мы стараемся рухливых святаров, что с покорою сердца умацовывают наше братерство, призначать до апостольского служения. А покольки велебный брат Александр Кашкевич, гродзенский бискуп латинского обраду, за своего поважного узросту и деле духовного добра доверенных ему душаў, якого он дейсно жадае, попросил об коадьюторы у біскупскім кіраванні. Мы охотно схиляемся до ягонай просьбы и зважаючи на твои здольности и человечие якости, таленты и досведченность, лічым тебе годным до выконания гэтага больш важного обовязку. Тому мы, беручи под увагу меркаванне дзяржаўнага сакратарыяту и пораіўшыся з дыкастэрыяй па справе нашей апостольской уладой, згодна з нормами каноничного права, мянуем Тебе біскупом-коадьютором Гродзенской диецезии латинского обряда. Старожитное установление святых отцов наказывает, как того, кто принимает бискупское посвящение, запитали перед народом, чи хоче он заховать веру и выполнять свой обовязок. Дорогие братья, чи хочешь ты с ласкою Духа Святого аж до смерти исполнять обовязок, який був довірений нам апостолами, і який буде
ради Тебе праз складание наших рук. Хочу. Ty хочешь верно и нестомно объящать Евангелие Христа. Хочу. Ty хочешь у чистыни и непорушности збирать чист скарб веры, який поводи традиції, яще од апостолів, завсюди і усюди заховався у костьолі. Хочу. Ty хочеш удавати тіло Христа, Його костьол, і заставатися у одинстві з ним разом, со станом біскупів, під владою наступника святого апостола Петра. Хочу. Ty хочешь верно оказывать послухмянность наступнику святого апостола Петра. Хочу. Ty хочешь, як добрый отец, разом со своими поплечниками, у служении, презбитерами и диаконами, клопотиться про святый народ Божий и накировать его на шлях спасения. Хочу. Ty хочешь, целя имя Пана, быть зишливым и милосердным до убогих, чужинцев и до всех, кто в потребе. Хочу. Ty хочешь, як добрый пастырь, шукать блукающих овечек и збирать их в панскую овчарню. Хочу. Ty хочешь нестомно молить у всемогутного Бога за святый народ и бездокорно сполнять обовязок наишедшего святарства. Хочу з Божej допомогою. Бог, який розпочав у Тобі добрую справу, нехай сам її завершить. Пане, выслухай ласкаво наши просьбы, одари этого слугу Твоего полнотою святарской ласки и спошли ему моц Своего благословения. Праз Христа Пана нашего.
a тепер спошли на этого выбранного тую моц, якая походит от Тебе, Духа Najvyššieho, якого Ty dal Твоему умилованному Сыну Иисусу Христу, и якого Он dal святым апостолам, aby они в разных местах установили костел, як Твою святыню, на хвалу и неспинное прославление имя Твоего. Ojcze, Ty wiedаешь человечье сердце, ученикам хеты слуга Твой, якого Ты обрал на бискупское служение, пасу Твой святый статок. Бездокорно сполнял обовязок Najvyššieho святарства и служил Тебе у день и у ночи. Нехай Он завсёды умилостивляет Твое найсвятейшее обличие и складая в ахвяру дары Твоего костела. Дай, как з ласки Духа Святого, Он мел najwyższую святарскую уладу отпускать грехи по воле Твоего наказа, згодно с Твоей волей, размягковав обовязки и развязал все узлы тою мocою, якую Ты дал апостолам. Нехай Он будет Тебе досподобен своей лагодностью и чистиною сердца, охаруючи Тебе приемный водар, праз Твоего Сына Иисуса Христа, праз якого Тебе хвала и моц, и пошана с Духом Святым, у святым костеле, теперь и на веки вечные. Бог, який учинив Тебе удельником najwyższego святарства Христа, нехай сам намастит Тебе аллею таемного намащения и щедро наполнит Тебе духовным благословением. Прими Евангелие и обещай Слово Божие с великой терпеливостью и досветленностью. Прими перстень, знак верности, и оздобленный непорушной верою, неспинно оховай обраницу Божию, святый костел. Прими митру, как взяла у Тебе светло святости, и как Ты отримал неуядлинный венок славы, коли приди Najvyšší пастырь. Прими пасторал, знак пастырского служения, и дбай про усих весь статок, над яким Дух Святый поставит Тебе бископом, как Ты кировал костелом Божьим. Ciebie, Boga, wysławiamy, Tobie, Panu, wieczna chwała. Ciebie, Ojca niebios bramy, Ciebie wielbi ziemia cała. Tobie wszyscy aniołowie, Tobie wodze i niebiosy, cheruby, serafinowie, śpią wieczystej pieśni głosy. Święty, święty nad świętymi, Bóg zastępów, Król łaskawy,
pełne niebo z kręgiem ziemi, majestatu Twojej sławy. Apostołów Tobie rzesza, chór proroków pełen chwały, Tobie hołdy nieść pospiesza, męczenników w orszach białych. Ciebie poprzez okrąg ziemi swędli serca ile zdoła, głosy ludów zgodzonymi, wielbi święta pieśń Kościoła. Zjaw